Вот сегодня мы уже прошли потолок, сделали здесь короб. Очень классная жесть такая была на объекте с кантом, твердая, ну вернее толстая, где-то миллиметра, наверное, 1,5. Такая очень хорошая жесть. Пришлось пропилы делать. Ну, в общем, короб этот вымеряется, ставится. И потом вокруг короба, вокруг трубы, вернее, в этом коробе просыпается керамзит. Ну и вот это такая изоляция. Здесь вот эту стропилину завтра с утра выпилят. И я пойду протыкать крышу. Завтра будем протыкать крышу. Завтра мужской день у меня. Вот. Ну а здесь поставил дверку поддувальную, чтобы на всякий случай, коли вот такая вот сложная труба витиеватая, чтобы можно было, ну, например, долго нет людей в доме, да? Раз птицы, аисты свили гнездо на трубе. Или в трубе какие-нибудь птички. И вы зажигаете камин, а у вас дым. И тогда можно взять, просто в эту дверку засунуть телефон, сфотографировать и понять, что там где забилось. И либо внутри, либо вверху. На крыше, в оголовке дымохода. Вот. Ну а так вот. Завтра дальше уже пойдет керамика. Керамический кирпич коричневый, из которого будет сделан уже и сам оголовок. Ну и леса завтра будем на улице ставить. В общем, завтра самое интересное начинается. Все, всем добра.